Сергея Старовой. Слово о равнодушных. Читает Ульяна Бродовая. Мне равнодушный страшен, как чума. Боюсь безгрешных, гладеньких, скользящих, молчащих и всегда ненастоящих. Не смейте их пускать в свои дома. Им все равно, какой сегодня век, какие там на Марсе аэлиты. Они живут, не поднимая век, глухие, как кладбищенские плиты. А в это время умный мой народ мечту веков далеких сделал явью. А эти наблюдают, эти вброд, по мелководью и по мелкотравью. Все мимо них, и радость, и беда, и зимний день, и с вешнею пыльцою у них в глазах стоячая вода с холодною голубенькой гнильцою. Такие ходят молча, не спеша, апостолы с улыбкою немою. А там, где помещается душа, у них дыра, заполненная тьмою. Свет не пробьется, луч не зазвенит, все там темно и все невозмутимо, и тычутся тычинки о гранит, и все живое пролетает мимо. О, я встречал их даже на войне, бездушных этих, равнодушных этих. Седые камни плавились в огне, земля кричала о погибших детях. А этих грела теплая нора, и никогда им не бывало больно. Когда нам запрещали доктора, мы уходили в роты добровольно. Без почестей, без выгод, без похвал. Иной судьбы тогда мы не просили. Спроси меня, зачем я воевал? Да разве я прожил бы без России? А эти жили и сейчас живут, и все живое серой краской метят, и глупого глупцом не назовут, и умного как будто не заметят. А если счастье рядом или грусть, чужое все, и взгляд поглубже спрячут, не захохочут, нет, и не заплачут, и, отвернувшись, скажут: ну и пусть, а нам-то что, а нам какое дело? И отойдут, и встанут в стороне. Им все равно, что красный цвет, что белый, попробуй их пронять. Они в броне, они одним себе принадлежат. Зачем им остальные? Это много. Но я-то знаю, как они дрожат, когда беда стоит у их порога. Вот тут они естественны, вполне и маску прочь, и не пропустят мимо, получат все, что им необходимо, и каменно застынут в стороне. А рядом замерзает человек. Уже его метели отпевают: откройте дверь! Но дверь не открывают, здесь путника не пустят на ночлег. А вот еще я слышал ночью крик: на помощь звали, доктор, помогите! Но доктор спит. Он сны смотреть привык. Не трогайте его и не будите. А ты, поэт, певец своей норы, на мир смотрящий из глухих отдушин, играющий в кубы или в шары, ты в сущности так людям равнодушен. Я всех вознаю, каждый мне знаком, все под замок и радость, и тревогу. А вы хоть раз ходили босиком, чтоб кожей почувствовать дорогу?
А вы кого любили? Кто ваш враг? Какой вы предпочтете род оружия? Вы те, кто забыть любой готовый флаг, прикрывшись белым флагом равнодушия.